Привет, друзья! У каждого, я думаю, в жизни был хотя бы раз такой случай, когда машина начала капризничать. Стоишь и думаешь, ну, вроде бы я сделал все правильно, но что же с ней случилось? А правильно ли ты все сделал? Сегодня Арсен, наш уже постоянный гость нашего канала, расскажет вам всякие тонкости, которые, я думаю, вам будут интересны. А также расскажет о распространенных ошибках, которые случаются у автолюбителей. То, что вы от него услышите, возможно, поможет спасти двигатель, либо сам автомобиль от этих ошибок. Какие ошибки чаще всего совершают даже опытные водители? Что действительно убивает двигатель и почему поменяю масло попозже? Это плохая идея. Поехали! Если YouTube тормозит, не открывается или вообще не работает, то вы можете посмотреть наши видео на Рутюб или ВК-видео. Там все загружается быстро и новые выпуски выходят без задержек. Ссылка в описании, переходи, чтобы не теряться. А также не забывай ставить лайки и оставлять свои комментарии. Первое. Несвоевременная замена масла. Это грозит тому, что вы потеряете в двигателе давление масла, и появятся задиры на вкладышах, появится коксообразование внутри поршней, и тем самым угробите мотор. Второе. Не экономьте на фильтрах воздушных, салонных и топливных фильтрах. Элементарно, даже возьмем с вами воздушный фильтр, фильтр воздушный, например, возьмем воздушный фильтр, который идет у нас на двигатель. С каким-то количеством пробегом он засоряется, то есть пыльный становится, какие-то, может быть, даже там трава сухая попадает, бывает такое, кто ездит по лесам. Эта пыль попадает в двигатель, тем самым появляются у вас задиры на цилиндрах, поэтому не экономьте. Третья проблема – это неправильная заправка топлива. Вы ездите на дизеле, а заправляете 92-й бензин. Это неправильно. Ладно, шутка. Естественно, заправляйтесь, если вы приезжаете на какие-то левые заправки, всегда заправляйтесь октаном повыше. То есть, если у вас машина предназначена под 92-й, заправляйте 95-м. Если у вас 95-й машина предназначена, заправляйте 95-й, там, драйв, актив, там, я не знаю, как еще называется. Но суть в том, что заправляйтесь октаном повыше, тем самым вы убережете себя от лишних вложений. Четвертая ошибка у нас – это игнорирование звуков. Элементарно вы там едете, у вас появился скрип, появился гул подшипников, и вы такие: музыку громче, глаза закрыты. И все, и где-нибудь в кювете. Раз, два, три, и вперед. Раз, два, три, и в кювет. Тихо лужи покрывает лед. Пятая ошибка – это перегруз. Перегрузили машину, поплыли тормоза, кончилось сцепление. Давайте. Да, хотя бы 5 минут прогрели и поехали. Хотя бы раз в год. Если вы используете одно и то же масло, то не обязательно. Если уже меняете масло, либо перекатали по пробегу, то да, промывка нужна. Нет, но если вы полезли снимать впускной коллектор, то желательно почистите форсунки, потому что иногда на автомобилях они находятся в очень труднодоступном месте, и когда вы все собрали обратно, а у вас машина начала троить, а в итоге это оказались форсунки, это придется все заново разбирать. На современных автомобилях можно не выключать, то есть вы запустились, у вас до определенной температуры двигатель прогрелся, включается муфта. А вот на старых автомобилях, то тут уже, да, тут выключаете, запускаете, и потом, когда уже двигатель прогрелся, тогда только включаете, чтобы у вас не было дополнительной нагрузки на двигатель. Вовремя меняйте масла, фильтра, колодки. И слушайте свой автомобиль и нюхайте, потому что она вам покажет,
Что такое любовь? Когда тебе Тебе 18, малиновая роза закрыта. Всегда слушайте свой автомобиль. Эта техника, она вам подскажет, что ей нужно поменять. Напоминаем вам также, что у нас есть телеграм-канал. В нем публикуются самые лучшие варианты для продажи автомобилей, которые находятся у нас в салоне в наличии, ну а также те самые, которые мы можем привезти на заказ. Все свежие поступления и эксклюзивные новости находятся в нем. Переходите, подписывайтесь, мы будем рады. Ну что ж, друзья, надеюсь, вы сегодня узнали что-то новое или вспомнили то, что было когда-то забыто вами. Если у вас есть вопросы к нашему механику, то пишите комментарии. Он обязательно ответит на эти вопросы, а я вам все расскажу в дальнейшем. А если вы знаете тех друзей, которые заливают масло в автомобиль по собственному вкусу, отправьте им это видео. Пусть посмотрят. Ставьте лайк, жмите колокольчик. Ждем от вас комментариев. До новых встреч. Что такое любовь, когда тебе 18? Малиновая роза, закрытым шелковым платьем, соленые поцелуи.